Ви займаєтесь мрією? Так. Да. А що ви вивчаєте в мрії? Руханки. Руханки? А яка твоя улюблена руханка? Вот а які слова ти вивчила? Всі слова. Всі слова вже знаєш українські. А що тобі найбільше подобається? Літери. Літери? Так. Да. Так. а что ты сейчас, Оля, вывучаешь? Фуре. Фуре? Да. А цифры вывучаешь? Да. Умеешь рахувати? Да. Порахуешь? Да. Давай. Один, два, три, четыре, пять. Лизанька, семейный клуб мечта. За что ты его любишь? Рисовать. А еще что ты любишь? Краски. Красками рисовать. А еще карандаши карандашами рисовать. А танцевать соли любишь? Да здорово. Привет, меня зовут Вероника Волош, мне шесть лет. Мне разница без потому что мы там учимся писать, читать, получить математику в игралочке, играть в очередь. Что делать? Логически думать. Меня зовут Анжелика, и мне 4 года, и я люблю на занятия играть математику. Еще я люблю в, в классе пластинчик. Я люблю Леолины уроки за то, что она меня делает. Мне я из раз Лея. А? а люблю я Олю, потому что как она делает меня умнее, и, и мозг, э, мозг становится сам умнее. Это, э, мы делаем зарядку с капитаном Крабом мы танцуем. И что вы развиваете? Мозг и язык. А зачем язык? Ну, чтобы... Подальше живете. Оля, я люблю до тебя ходить на занятия, потому что ты классно у тебя интересные занятия, ты красива и добрая. И сердечная. Таня, Оля, привет, я всех вас люблю. Спасибо знания. Мы всегда с тобой классно живем. Все мы добрые и ученые учителя тебя всем огромном мире. Хали, скажи, пожалуйста, за что ты любишь клуб «Мечту»? Когда я с Толей заниматься, я аж бегу, Коля, с улыбкой. Тебе интересно все там? Да. Что тебе еще нравится? Мне больше интересно решать математику и читать. Мне очень нравится Огромное вам спасибо. Вы даете очень много ума для меня. И я смогу стать миллионером. Вы самые лучшие на свете учителя. И я всегда готов заниматься. А какое у тебя настроение после занятий? Очень хорошее. Я люблю мечту, потому что там интересно и весело. Я научился читать, писать, рисовать, лепить и читать. Спасибо мечте за то, радость, знание и улыбки. Мне мрія научила творче мислити та найти свої таланти. Семейный клуб Мия подарил мне семейное тепло, любовь Та Розвиток. Завдяки ньому я відчуваю себе як у сім'ї і можу спокійно розвиватися у різні сфери. Що тобі дав сімейний клуб Мрія? Гарне навчання і mm. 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 гарний розвиток. Приємно навчила. «Мечта» за виконання моєї мечти.